Ну хуля ты стал? Грибники, блядь. Давай, Виталик! Сейчас поржем, блядь, над ведром! Подожди, мы еще не добежали туда. А, сюда ехать надо. А мы, блядь, на лысой резине вон спокойно едем. Сюда, блядь, я перелезу. А чё тут, блядь? Перелезу, заебал. Вот так вот прям по этой бери. Сюда, если подкидать. А куда мы еще? Далеко ехать еще? Давай, давай, не ссы. Туда выворачивай. Давай, давай. Давай, не ссы, заебал. Диагональ может получиться. А там же этот, как его, блокировка дифференциала же есть? Межосевого. Наверное, хуй его знает. Давай прямо едь, хуля ты туда щемишься? Давай, давай, газу! О, ебать, все, приехали. Дима, объедь его с той стороны, покажи, как надо, блядь. Как, на диагональ? Да, она висит у тебя, блядь. А там вот нет дороги. Там, блин. Подожди, я посмотрю. Блядь, я бы на своем уже проехал давно, нахуй. На ассенизаторе, блядь, пролетел бы нахуй. Блядь, может в натуре туда что-нибудь кинуть, в эту лужу. Все? Надо, блядь. Давай ко мне. Ко мне надо накидать и все, она пойдет. Намного... Блядь, с вами на перевал нельзя ехать. Там заебешься камни кидать по дороге. А? На перевал, говорю, вас нельзя брать. Там заебешься камни кидать нахуй. 20 километров, блядь, камни кидать. А чё ты Мишу не взял, Виталик? Да хотя бы, блядь. Эй, нет. Пробьёт он? Да пробьёт, хули тут. Вода нахуй.